Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня рисуем с вами вот такой великолепный пейзаж с деревом, с отражением этого дерева в воде. Вечернее небо, солнце только зашло, много разного цвета, много ярких красок. Мы попробуем показать. Справа на палитре вы можете наблюдать необходимые нам цвета. Для начала набираем желтые краски и добавляем туда буквально чуточку красного. Теперь разделим желтой полосой наш холст буквально пополам. Добавим немножко больше красного для того, чтобы затемнить наше небо и добавить сюда оранжевого цвета. Белый добавляем, чтобы сохранить легкость и пастельность нашего неба. Набираем чуть больше красного, можно добавлять уже холодный красный. Чем выше наше небо, тем холоднее оно становится, тем более холодные оттенки мы туда привносим. Темный красный цвет смешиваем с белым и смело наносим на наш холст небольшими вкраплениями. К этому же цвету мы смело добавляем немножечко синего и точно так же распределяем К этому же цвету мы смело добавляем немножечко синего и точно так же распределяем его в некоторых местах по небу. Сейчас мазки наносятся в основном горизонтальными движениями. Добавим еще больше красного. Теперь замешиваем цвет, который ближе уже к сиреневому. Для того, чтобы сделать более нежный переход от оранжевого к сиреневому, я сиреневый разбавляю большим количеством белой краски. Теперь смело набираем черный цвет, это у нас будет самая темная часть нашего неба, там, где уже появляются звезды. Сделаем бордовый цвет и будем создавать такую шероховатость, такую вот облачность на фоне нашего яркого неба.
Старайтесь не забивать краской все пространство вот этих желтых оттенков, которые мы сделали. Добавляем немножко такого голубого, такой вот свежести сюда внесем. Как вы видите, от горизонта и до самого верха небо у нас идет таким приятным градиентом от теплого цвета к холодному темному. Внизу история точно так же повторяется, потому что нижняя часть это какая-то вода, какое-то озеро, в котором отражается по сути все наше небо. Единственное, что отражение всегда темнее, поэтому желтый мы затемняем большим количеством красного цвета, нежели это было в небе, а в остальном все повторяется. Возьмем жесткую кисть, сделаем замес из белой краски и такого обильного количества воды для того, чтобы легко распылять и создавать иллюзию наших звезд. В отражении можно добавить к этому белому немножечко больше какого-то черного или синего. Ну а теперь нарисуем самого главного персонажа в нашем сюжете. Это дерево. Ветки не обязательно должны повторяться в отражении. Главное – это радость от процесса нарисования. Воспользуемся жесткой кисточкой для того, чтобы создать иллюзию листвы, нежно, но при этом хаотично, касаясь отдельных веток нашего дерева.
Ну а теперь напоследок добавим с вами, конечно же, землю, какие-нибудь горы на дальнем плане. При этом они тоже будут отражаться в нашей воде. Ну вот и все, мои дорогие. Наш красивейший пейзаж готов. Насыщенный, яркий. В интерьере будет смотреться просто великолепно. Спасибо вам большое за просмотр этого урока. Я желаю вам всем приятнейшего рисования и до встречи в новых видео.